Это в архитектуре своему камню. Еще можно. раз, спокойно, еще раз, один раз, она отсюда, и я вас что это. А это что такое? Это табличка, которая обозначала, что гостиный двор памятник архитектуры это как улика, как доказательство того, что он был памятником архитектуры. Потому что сегодня ее нет уже. Ее сняли 18 апреля, Международный день защиты памятников архитектуры ЮНЕСКО. Вот. Но мы с марта месяца по фото эту фотографию, это моя фото той таблички, мы носим ее на протесты под Киев Раду, под администрацию президента, кабинет министров, то есть где она только не была, под судом. Она везде нас сопровождает на всех акциях протеста по гостиному двору, а их уже было около 20, около 20 акций протеста возле государственных учреждений. Как вас? Вадим Торопов. Я тот, кто подал иск в суд на кабинет министра о незаконности постановы. Завтра, кстати, в... будет судебное заседание на командар Макаменева 8В в 9 часов утра. Вот, вы можете туда тоже прийти. Я вас приглашаю. Спасибо большое. И что, что вы думаете, маленький вопрос, ну, пожалуйста, что вы думаете?